День вас приветствует комиссионный магазин «Империя». Мы находимся в городе Магнитогорске по адресу Карла Маркса 220. Сегодня к нам на продажу поступила микроволновая печь, называется она Fusion. Мощность ее 700 Вт, размеры у нее ширина 44, глубина 34, а вот высота 27 сантиметров. Сейчас полным ходом идет разогрев. Если внимательно присмотреться, то видно, что тарелочка крутится и разогревает водичку нашу равномерно. Здесь у нас механическое управление, все достаточно понятно. Стоит сейчас она на самом высоком уровне разогрева. Здесь у нас есть разморозка и так далее. Как говорится, все по самой простой схеме. Сейчас вы услышали, что она закончила. Видно, идет пар из микроволновой печи. Это говорит о том, что водичку она разогрела хорошо. Вы видите, как выглядит она. Достаточно чистенькая, аккуратненькая. Все здесь у нас родное. Чашечка у нас... Вы видите, родная, коплер и крестовина, все здесь в комплекте. Как разогрела она, а сейчас видно, пар идет в стаканчике, видно, очень хорошо разогрела. Если вас интересует этот товар у нас находится в городе Магнитогорске по адресу Карла Маркса 220. Если вы хотите приобрести, не выходя из дома, такая возможность есть. И если вы живете в другом городе, такая возможность тоже есть. Звоните в Viber, WhatsApp, и мы с вами на прямой трансляции все обсудим и поговорим. Сейчас у нас есть возможность и в интернет-магазине выбирать товар, видео, ролики и фото любого товара у нас есть. Заходите в контакт, и у нас в нашем сообществе вы можете также найти любой товар. Наше сообщество называется «Империя», магазин комиссионный, магазин «Империя». Теговые слова Карла Маркса 220. Это все будет достаточно понятно. Зайдете туда и посмотрите весь спектр товара нашего магазина. Интересный вариант? Звоните, пишите. Ждем вас за покупками. Всем удачного дня, хорошего настроения, здоровья и офигенной прибыли. Всем пока-пока.